впечатлениями. Значит, о вкусе Чокопай и энергетический напиток Торнадо Актив. Так, Чокопай. Значит, куплен по акции в магазине Dixie за 99 рублей. Pushkinprice.ru. Все дела. Продукт не содержит искусственных красителей, трансгенов, консервантов, глютамата натрия. Производится с 1979 года. Встаем. Упаковочки 28 грамм. Отлично. За ваше здоровье. Орион Чокопай. Нежный бисквитик. Значит, начиночка суфлейная. И 2 коржика бисквитика. Все это в глазури. В кофейной. В какао глазури, вернее. Вкус с детства. Мне нравится Чокопай. Чем мне нравится Чокопай? Вкус не меняется. Вот у них, у корейцев, производство, я так понял, компания Lotte. Это корейский конгломерат. У них гостиница есть на Новом Арбате. Ну, торговый центр какой-то. Там, короче, ну, крутой консорциум. И вот качество соблюдают они уже на протяжении от 79 года. Я так понимаю. Милое дело взять на пикник какой-то моментный перекусик. Очень вкусно. Значит, Орион Чокопай получает 5 баллов из 5. Так, дальше. Торнадо. Вот такая энергетичная залипуха с кофеином. Вот. Таурин, витамины, кофеин. Ну что, долбанем? За ваше здоровье, за мужиков. Держитесь, мужики. О, блядь. Ну, спорный вкус на любителя. Пойдет, пойдет. Кисленько. Такое. Торнадо. Заебись. Отлично. Чем-то похоже на фанту, но послаще. Вкус как бы цитрусовый, но нотки лимона, апельсина, лайма, такое. Сборная солянка, в общем. Значит, рекомендую. Торнадо стоит 49 рублей. Значит, Чокопай 99 рублей. Продукты куплены в магазине Dixie. Все. Спасибо за просмотр. Пока, удачи.